Всем привет! Сегодня снова с вами Басон, и мы сегодня продолжаем проходить дополнительные эпизоды к игре Alan Wake. У нас последний, второй эпизод Писатель. There you go, Alan. It's all in your head. You've been making it up. Really, Wake? Your delusions are out of control. Get out of my head. Seriously, Al, you need to get a grip. You know reality's different here. Опа, она как. See what I mean? I think I'm stuck on this side. Well, you're gonna have to find your way out of there. I'll wait. Just remember, you're still in the dark place. You know that, right? I don't want to alarm you, pal, but it's sink or swim time. Fine. I could feel the pressure mounting. Barry was right. Time was running out. Everything I saw was a dark, twisted version of reality based on my memories and thoughts. Ясно. Горы книг. И что, куда это? А, то есть нужно стол пусто подергать было. Так. Так как здесь обитель, здесь придется опять заново писать всю эту хрень нам из... Опять экипировку всю нашу. То есть, получается, нужно будет опять фонарик, патроны собирать. Сюрприз. О, сразу большой и ёмкий фонарик дали. Так, здесь у нас ничего нету. Посмотрим, что у нас там за сюрприз. Фу, я уже думал сейчас бежать от нее. Ух ты! Что тут нам надавали? Батарейки, зависшие в воздухе патроны. А что за влезть? Так, больше ничего здесь нету. Так. Ладно, фонарик у нас есть, патронов ничего нету пока. А, во как. Лестница, оказывается, появилась рядышком. Конечно, надо спасибо сказать разработчикам, которые придумали такой сюжет интересный для игры и реализовали его хорошо. Да блин, а? Батарейки. Лабиринт поликлиники опять здесь. Поэтому придется нам... А, насос какой-то. Зашибись. Двенадцать патронов. Сейчас опять, как обычно, толпа полезут врагов. Так, и куда нам? Ну, тут уже Барри с машиной стоит. Лабиринт. Ну-ка, там что? О! Видеоигру нашел.
Зашибись. Теперь вместо будильников игры собирать. Так, получается, что там будильники я даже не все собрал, раз разрешение получил. So, you really are nuts, huh? Let's face it, we always knew this was coming. I guess, but I actually feel pretty rational, all things considered. Crazy people don't know they're crazy. That's where they're crazy. Hey, check out the light show behind the lodge. That's Zane's light. Yeah, you're done sinking now. That means he's just about caught up with you. You better go talk to him. Так, ну ладно. Пошли на концерты. Lots of fireworks here. Nice. We heard the old gods play. Music came out all wrong. It attracted the horrors. Oh hell yeah! Remember this, Al? Да ладно. Сдохни, тварь. Патронов дофига. Давай, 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 мой. Патронов, благо здесь дофига. Да ладно. Да будет свет, сказал монтёр. Да. Жестокое нападение. Из щитов сделаны вентиляторы с ракетами. Так, перезарядимся. Револьвер у нас. Есть. Что у нас здесь есть? Батарейки. А я думаю, мне как раз таких не хватит. Закрыто. This is classic you. Always making things complicated. This is just a memory. Even your memories are complicated. Ладно, будем выжигать мебель. Yeah. So, I guess you're gonna need to talk to Zane out there now that he's actually here. I'm just gonna, you know, ещё видеоигра. Imaginary people talk in peace. You're not coming? Nah. Zane, you have done well, Alan. Now I can accompany you. You are trapped in your own dream. You must wake yourself up, but first, you have to reach yourself.
The cabin. Yes, my cabin. It will not be easy. Your previous work can help you. I still have some pages of your manuscript left. Words like that have power here. Глыба, лодка какая-то. О! The lighthouse? It's very appropriate. I can help you reach it. But after that, you will be on your own. I cannot enter the cabin now. The Dark Presence made sure of that on our last encounter. You are facing yourself, the parts of your mind that are hard to control. This is not a fight anyone else can win for you. Зашибись. Так, а в доме здесь ничего нет? Надо посмотреть, а то, может, что-то оставил. О, здесь... Так, игру мы нашли. Пойду-ка зайду в дом, посмотрю, может, что-то осталось, какие-то боеприпасы. А, уже закрыто. То есть уже вот так вот. Не успел, иди в баню. Ладно. Инструменты. Эй! А я как? Надо было, короче, сесть, а я что-то рано. Или она назад катается? Перепрыгнул. Перелет. It's very appropriate. I can help you reach it. Так, там игра была. Надо игру забрать. А может уже и нету, фиг знает. Cabin now. The Dark Presence made sure of that on our last encounter. You are facing yourself. Все-таки сохраняется игра. This is not a fight. Так. Все заряжено. Different. I was glad to have Zane with me in this place. He knew the terrain, such as it was, but a part of me wondered if he was even human anymore, after so many years in this place. Блин, а я-то думал. Опять телики. И что мне делать? Зашибись.
can't want me dead this badly. The storm was coming! It would throw him off! Зашибись. Я лучше, блин, батарейки поберегу. Нафиг, а то сейчас пока батарейки все поразряжаются, блин, и все. Так, все активировал мосты. Ну и куда он пошел? Зашибись. Давай, давай. Кровати тут какие-то, блин. А вон дорога. То есть лучше на автобус, наверное, прыгать. Что у меня время было активировать. Надеюсь, какая-нибудь хрень еще не полетит в меня. Да ладно. Да сдохни ты, тварь. Хорошо, хоть не столкнула. Нифига себе дорожка. А билетик надо покупать? Это что, и все, что мне дали? Не дотягиваем. А, блин, зараза. Фу. Успел. Ну и придумали. Решили усложнить такими лабиринтами. То есть каждый эпизод что-то новенькое, что-то интересное. Нет такого, чтобы все однообразно было. Какие-то новые враги, какие-то новые... Вот, неожиданности, там еще что-нибудь. Интересно реализована эта фигня с... Ох, блин. Со всем вот этим вот... со словами. The landscape reflects that strain.
But each step takes you closer. If you persevere, you can attain the lucidity that fends off the darkness. Посмотрим, что нас тут дальше нас ждет. Now that I knew what I was facing, the environment became even wilder and stranger. Like it was no longer even bothering to pretend things were normal. То, что этот маяк был в начале игры. А, во как. Себя подбил, блин, немножко. Ребята, чё, всё, что ли? Всех, что ли, посносило? Ты один остался, мужик. Вот это хоть полезные моменты были. Батарейки, батарейки. Энерджайзер, блин. Дыра. И что мне? Ух ты, сколько сигналок-то. Все, максимум. Получается, мне нужно... попытки. Целая куча телеков, блин. Тут табуляция может включать положение слева, справа. Мне как-то уже привык играть с правой стороны, что персонаж находится. Двойная зажарка.
Ребят, куда вы там лезете-то, а? Еще одна дыра. И... матрасы тут. А, я думал, это сигналки. Так, а туда... там ничего нету. Quake was forced to run through a maze, hopelessly sprinting in the wheel, never getting anywhere. His life in miniature. It was useless. Oh, now what? Как белка в колесе. Зашибись придумали. Бегать по... и что дальше? А, то есть я не мог забежать, потому что он не позволял. Зашибись. Тот момент, когда я нырнул в воду. Продолжение, блин. Мистер Уэйк, могу я помочь вам с чем-нибудь? Let's have a look at your head, Mr. Wake. Вся жизнь, короче, все, что произошло в... с нами, все здесь. Сделано в форме колеса такого. А, то есть они сейчас покатятся, нам туда надо. Надо еще такого додуматься-то. И что дальше? Ждать, пока все выровняется, что ли? Вверх тормашками прыгать непонятно куда и зачем. Или сюда бежать?
Там дверь, туда дверь. Передвигаешься, блин, быстрее, чем в этом колесе крутишься. А, уже теперь открыт. Не, я лучше подожду, пока он туда перевернется, потому что мне тогда ноги сломаю нафиг все. Блин, увидеть бы его с другой стороны этот. Ух ты, еще и упал сразу же. You're doing well. Keep going. It's hard to make sense of this place. It's a dream. This is a vast place, home to forces and beings that are completely alien. The Dark Presence. Yes. I don't know what happened to it after your final encounter. Is there any way out of here? Sometimes transmissions can be sent between worlds. You've done this yourself. But to actually leave the Dark Place, I haven't found a way. Динь-динь. Достижение получили. Stucky's gas station. Not something I particularly wanted to see, but obviously I wasn't the one in the driver's seat. Another memory made real. Wake would never make it. The insanity he was facing was already a part of it. In him. His own doing. He couldn't possibly win. Так, один спрос всего. Оружие 29. Учитывая горький опыт, я лучше возьму побольше патронов. Если что, будет возможность вернуть сюда. At least the lighthouse was much closer. Boom, boom. I would have to make my way up there somehow. А где еще второй твой друг? Так.
Так. Столбы мы, получается, установили. Там он мост. Нам, значит, туда. Оказывается, можно вобалить, и все. Так, 17 патронов осталось. Все равно больше. Да твою мать, вы откуда тут опять? Лежи, мой маленький. Ура! Не тут охотничьи. Мне уже получается у него больше патронов. Ладно, побежали. Мне это, конечно, не особо-то вреда наносит, но неприятно. Так, как нам туда попасть? Вдоль забора, что ли? Или все-таки придется по дереву чесать? Я же батарейку ставил. А, тут генератор надо включить как раз. Раз. Два. Так, переключимся пока на револьвер. Блин, приходится переходить те же самые места, где мы были. Так, тут и боеприпасы должны были быть. Уже ее красохотничьи. Хорошо, здесь пока экскаваторы не оживают.
Тайничков нету. The part of you that is in control is in the cabin, dreaming and insane. I don't think I like that. You represent the part of Alan Wake that is capable of rational thought and planning. Which is why I'm talking to you. Как какие-то, блин, обелиски. But a part of you wants to give in. There's comfort in the oblivion of dreams. You represent the part that isn't ready to quit and die. Wait, are you telling me I'm not real? You're as real as anything else in this place. So there are two of me? Yes. And the one you called Mr. Scratch, he's me as well? No. Zane, are you playing some kind of game with me? I am not the author of your story. How can you say that when you wrote that page about me and the Flicker? It wasn't one of my pages. You directed me to it. You had Weaver guard it. Yes, she was needed. And you needed the Flicker. But I am not. What? I don't understand. Alan, you should keep going. Zane? Zane, come on! Well... That cleared things up. Болтовня идет. Блин, неожиданно. Не в ту сторону посмотрел, а получил. А ты откуда вылез-то? Что за мост-то какой-то странный? Такого мостика не было в игре. Тут еще зависит положение камеры, блин, двигается персонаж. Если там сильно большой угол, он не может подниматься. Опять мост. А, чуть сам не ушел. Ладно. Будем расходовать патроны. Чтобы основное оружие, грубо говоря, оставить при себе с полным зарядом. Ну что, давай один на один. Кто круче, твоя лопата или мой ганчик?
Фу, вот это, конечно, блин, долгая ходьба по мирам. A moment. I can help you here. How the hell are you doing that? Зашибись помощью. To control your dreams, there's a connection. You were in my dream. Yes, I taught you. You fixed the foolish mistake with Barbara. От такого точно обосрешься. Ладно, я думаю, на этом мы закончим. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставим комментарии под видео, ставим лайки. Ждем дальнейшего прохождения игры. Всем удачи, всем пока. С вами был Басон.